Человек, который выйдет сейчас на сцену, уже давно получил все самые высокие награды и звания. Теперь он охотно делится своим опытом в качестве члена жюри на таких значительных фестивалях, как Эльменский и Гренландия, а также в качестве наставника в нашем клубе. Но сегодня и его есть с чем поздравить. У Дмитрия Обухова сегодня день рождения. Спасибо, друзья. Хотя день рождения был несколько раньше, но это плюс уральские. Это как обычно бывает, тем более, что я был в отсутствии. День 9 нормально, да. Спасибо за такие аплодисменты. Замела метель желто-рыжая на скучающем дворе, и который день всюду вижу я у прохожих в лицах грусть. Ведь чудит душа коммунальная и сжигает на костре прошлых дней тепло, и лежит золой на душе тяжелый груз. Эй, дворник дуралей, ты листья пожалей, они так горят пожаром пламенным. Год крутанул кольцо, а ты стоишь с лицом гранитной статуи, твердокаменным. Пускай тебе плевать на все мои слова, свой срок у каждого. К чему грех на душу кружится желтый снег? Ну что ж ты, человек, остановись, постой, Христом тебя прошу. Руки сильные, не спи силы, дело делают свое. И клубится дым, вид настал седым, воздух весь, каким дышу. Жаром бьет в лицо, словно в грудь свинцом, и кружится воронье. Надо мной смеясь, может, правда зря я былое ворошу. А день за днем летят и кружат, как хотят, под ветром половнем, сорвавшись сверху вниз. И в старом дворике соседским дворникам сметется в кучу, и сгорит шальная жизнь, кружится желтый снег. Но снова по весне воскреснет и взметнется к солнцу вешнему. И с кистью без метлы пойдет белить стволы мужик, а значит будет все по-прежнему. Спасибо большое. Раз мы начали наш концерт именно с темы кухни, где, в принципе, рождаются в разговорах самые такие интересные стихи и песни в том числе, то и подводить черту, я думаю, что тоже можно издалека начать с кухни. Совсем недавно я написал песню, которую считаю финальной в эпопее третьяковедов про тюбик. Вот. Было очень много вариантов, если не ошибаюсь, около 20 от лиц разных участников этой драмы. Я написал вариант от лица картины художника. Музыка Виктора Третьякова, слова так себе.
монолог. Когда привел он, ее не помню, стремилось счастье из блузки тесной. Она, конечно, ему не ровня, но поженились, ведь он же ж честный. Со мной он днями впадал в нирвану, то пальцем гладит, то кистью водит. Жена же часто шныряла в ванну, где столько грязи она находит. Сыграла ревность к искусству, братцы, ведь он художник, почти Пикассо, и ведь нашла же к чему придраться. Не закрывайте зубную пасту, а он в ответ ей: пойми, мол, Глаша, мол, скоро будет все, что захочешь, Парижский, Цюрих и Баден даже. Сперва вот только со мной закончить. Она кивала, внимала слову, и он, как гений, меня трудился. День-два проходит, и крики снова: зачем ты, олух, на мне женился? Он к ней в объятия, она в отказку, и плеер в уши, и слушать басту. Ведь он, если б он не закрыл бы краску, ты бы полгода жила без пасты. Его кормила какой-то жижей, а он терпел и сулил награды. И так хотелось бежать в Парижу, да хоть бы в Баден, будь он не ладен. Она ж там в ванной кино снимала о том, как трудно с талантом грубым, и все стонала, все умоляла, но вместо лайков закрыла тюрьму. Она с досады соседов губы, как говорится, Васеньки шапка, вставная челюсть, звезда Ютуба. Что ж, выбор сделан, живи не шапкой. А мой поднялся, попал в Европу, пишу вот в Лувре со всей культурой, и блиндомету здесь прям до носу. Это ваш Глаша. Это, конечно, микрофону и всех участников нашего концерта. Мне говорят, что партию не репетируют, и отчасти это правда. Тем более, что слова, если они искренние, они нуждаются в дополнительных костылях, переводах, вы сразу нам подпоете. Тем более, что песня очень хорошая. И сесть в поезд и
обнимайте, листья зеленые зажми ты в ладони. Прошлое больше тебя не догонит. Вся любовь поезд, ты как ветер, и не забудься, ты обнимайте, листья зеленые зажми ты в ладони. Прошлое больше тебя не догонит. Спасибо вам, дорогие друзья. Все только начинается. До встречи через месяц. И не только. Ну все, можно уходить. Там на выходе у нас такая хорошая коробочка. Если вдруг у кого-то